Добрый день, уважаемые коллеги. В преддверии Дня чувашского языка в апреле 2021 года мы в Национальной библиотеке Чувашской Республики открыли выставку, посвященную 150-летию создания новой чувашской письменности. Позвольте познакомить вас коротко с этой выставкой. Она посвящена истории письменной культуры чувашского народа от древнейших символов до современной эпохи цифровизации, выдающимся личностям, сыгравшим ключевую роль в развитии чувашского языкознания, силе буквы и слова в судьбе целого народа. Национальная библиотека Чувашской Республики сформировала наиболее полную коллекцию изданий, памятников чувашской письменности. Отсчет 150-летнему юбилею ведется со дня создания Иваном Яковлевичем Яковлевым и его сподвижниками чувашского алфавита, основанного и максимально учитывающего фонетические особенности чувашской речи. Чувашский язык – единственный живой представитель булгарской ветви, одной из двух крупных ветвей тюркской языковой семьи. В далеком прошлом предки чувашей пользовались своеобразной графикой, сложившейся в форме рунического письма восточного типа. В современной жизни она напоминает о себе в чувашской вышивке. В XX веке в результате проникновения арабской культуры в жизнь Волжской Булгарии получила распространение древнечувашская письменность на основе арабской графики, о чем свидетельствуют надписи на могильных памятниках конца XIII – начала XIV веков. В 1969 году в типографии Петербургской академии наук была отпечатана первая грамматика чувашского языка под названием «Сочинение, принадлежащее грамматике чувашского языка». С этого момента в научных кругах принято отсчитывать старый период чувашского письма. Многие исследователи автором первой чувашской грамматики считают миссионера, переводчика Еремея Ивановича Рожанского. В своих трудах он обозначал звуки чувашского языка 34 буквами и буквосочетаниями. Эта же графическая система с некоторыми изменениями легла в основу букваря для обучения чтения по-чувашски священнослужителя, педагога и этнографа Виктора Петровича Вишневского. Следующий этап развития старой чувашской письменности связан с именем Николая Ивановича Золотницкого, который, пользуясь алфавитом, состоящим из 32 букв, выпустил в свет учебник для обучения детей на чувашском языке «Чуваш-книги» и календарь «Щулдалы-книги». Основной недостаток старой письменности – отсутствие точной передачи звучания чувашской речи. Создание Иваном Яковлевым и его помощниками более удачного алфавита с учетом звуковых особенностей чувашского языка позволило чувашскому языкознанию выйти на новый уровень развития. Первый букварь, основанный на 47-буквенном алфавите, был представлен на утверждение к печати 15 ноября 1871 года. Первый вариант алфавита оказался неудобным для практического использования, поэтому его значительно упростили, оставив 27 букв. А в 1873 году Иван Яковлевич Яковлев максимально усовершенствовал его, оставив 25 знаков. Для обозначения специфических звуков чувашского языка были введены буквы «щ», «ü», «о», «э». С этого периода буквари содержали чувашскую и русскую части и выходили под названием «Букварь для чуваш» с присоединением чувашской азбуки. Они сыграли большую роль в просвещении и приобщении чувашей к русской культуре. Составлением и изданием букварей Иван Яковлев занимался более 40 лет. Первые ученики Симбирской чувашской школы, созданной Иваном Яковлевым в 1868 году, были его единомышленниками и помощниками просветительской деятельности. Значительный вклад в совершенствование чувашских букварей внес классик чувашской литературы Константин Васильевич Иванов.
Благодаря его многогранному творчеству в 1912 году был издан новый букварь для чуваш с присоединением русской азбуки для совместного обучения чтению и письму с рисунками и образцами письма. Константин Иванов изготовил для этого букваря клише, которые затем были использованы для последующих изданий. Основоположником чувашского языкознания по праву принято считать профессора Ашмарина. Его научное наследие определяет пути развития чувашской филологии всего XX века. Самый значимый труд Николая Ашмарина – 17-томный словарь чувашского языка. Достигнутый профессиональный уровень исследований был подхвачен молодыми чувашскими учеными Николаем Васильевичем Никольским и краеведом Гурием Ивановичем Комиссаровым. Начиная с 1926 и до 1949 года шаг за шагом в чувашский алфавит были введены все буквы русского алфавита. В этот же период начинается активная разработка правил чувашской орфографии и их теоретическое обоснование, составление чувашских букварей, учебников чувашского языка и словарей. Выставку украшают работы художника-геральдиста Ильи Юрьева, который, по сути, является единственным графиком, долго и основательно занимавшимся разработкой чувашских шрифтов. В международном конкурсе стран-членов Совета экономической взаимопомощи 1970 года его спокойно размеренный и напевный шрифт чувашский был признан одним из лучших наборных шрифтов. С начала 90-х годов XX века основой для проведения языковой политики в Чувашии стали Конституция Чувашской Республики и Декларация о суверенитете Чувашской Республики, которые закрепили два государственных языка – чувашский и русский. Закон о языках Чувашской Республики расширил сферы использования языка и его общественных функций. Начиная с 1992 года, ежегодно 25 апреля, в день рождения Ивана Яковлевича Яковлева, отмечается День чувашского языка. В 2020 году в республике принята государственная программа по сохранению, изучению и развитию чувашского языка. Созданы и вещают на родном языке национальные электронные средства массовой информации, национальное радио и национальное телевидение Чувашии. В начале 21 века с целью вывода чувашского языка в электронное пространство были установлены коды чувашского алфавита в Юникоде. Важным шагом цифровизации языка стало создание в начале 2020 года сервиса Яндекс.Переводчик на чувашском. Помимо памятников письменности, выставка содержит много прикладных элементов. Здесь можно получить уроки чувашской вышивки и чувашского языка, попробовать написать пером чувашские буквы, воспользоваться печатной машинкой советского образца, прослушать аудиообзор выставки на чувашском и русском языках. Экспозиция получила положительные отзывы. Ежедневно проводятся экскурсии для школьников и студентов образовательных учреждений республики. Чувашская письменность прошла долгий и тернистый путь, чтобы сегодня мы могли общаться, читать, смотреть спектакли и фильмы, воспринимать и передавать знания на языке наших предков. Наша задача – сохранять, изучать и развивать богатый чувашский язык. Мы искренне благодарим за помощь в организации выставки всех научных консультантов, деятелей науки, культуры и искусства. Спасибо за внимание.